Серое утро, жидкий рассвет, знобит октябрьской ранью. Давно это было, родился поэт в глухом селе под Рязанью. Был поначалу, что херувим, пиши картину и в раму. И нежно был мальчик этот любим старым дедом и мамой. И как-то случилось, тому видно быть, стал с музой водиться отчаянный. Стихи писать не за плугом ходить, решили односельчане. В Питер подался, такая судьба. Деньгучая гребет лопатой. А мальчику снилась родная изба и клен без вины виноватый. И где бы он ни был, с кем бы ни пил, было. Чего уж там было. Он землю родную до боли любил, и та любовь не остыла. Любил ли он женщин? Должно быть, любил. А может быть, увлекался. Но душу свою погубил, да так, что сам растерялся и понял, что дальше нет пути, дальше стена или камень. И вдруг решился из жизни уйти, забыв в этот час о маме. А мама ждала, ждала у окна, долго ждала, до смерти. Не знала мама, быть может, одна, что мальчик ее бессмертен. Серое утро, жидкий рассвет, знобит октябрьской ранью. Как хорошо, что однажды поэт родился в селе под Рязанью.